Шановна Марія Ігорівна Гайдар, для мене велика честь і велика приємність вручити вам український паспорт. Я вас вітаю вступом до українського громадянства. Поздравляю Спасибо. і впевнений в тому, що цей крок дасть можливість вам краще реалізувати той потенціал, який є, для того, щоб імплементувати ті реформи. Сьогодні від вас чекає і народ України, шановний Володимир Володимирович. Я теж вітаю вас, вступом до українського громадянства. Я знаю, що це також дуже знакова подія для вас. Я впевнений в тому, що це також дасть вам можливість більш ефективно розкрити величезний потенціал, який у вас є. Спасибо вам народ. дякую. Для мене велика честь. И, как я считаю, знак очень большого доверия со стороны э, народа Украины, со стороны избранного, всенародно избранного президента Украины. А я считаю, что Украина сейчас э, это флагман свободы на пространстве той страны, в которой все мы родились. Э, флагман свободы, флагман нормализации, флагман, который дает надежду народам всего бывшего СССР. Э, стать когда-то членами всемирной э, э, семьи свободных народов и конечно если я могу участвовать в этом э, строительстве для меня это очень важно и значимо спасибо спасибо Владимир. Слава Украине героям Слава спасибо для меня это тоже был такой очень э, значимый выбор я здесь здесь в это трудное время для Украины для того чтобы разделить судьбу украинского народа э, я считаю что у нас общие враги. У нас враги – это авторитарный режим, который убивает людей как и в России, так и, так и здесь. И я считаю, что самый лучший способ победить – это показать, что есть другой путь. Это путь свободы, путь демократии, путь уважения, путь партнерства, добрососедства. И я очень надеюсь, что я смогу, смогу, я рада, что я уже могу принять участие в строительстве новой Украины. И также я хочу еще одну вещь сказать, важную для меня лично я хотела бы ну вот хотела бы извиниться за ну, за то что происходит сейчас за то что то что происходит сейчас в россии извиниться за то что мы все наверное будучи там сделали недостаточно для того чтобы для того чтобы этого избежать для того чтобы этого не допустить я надеюсь что моя работа здесь, моя хорошая работа здесь в какой-то степени да, поможет вот это исправить. Но я хочу сказать, что таких людей, людей, которых, в нашем взгляде, их тоже достаточно много. К сожалению, голос не слышен, они не видны. И я очень надеюсь, что, ну, что Украина тоже увидит, что в русские — это не только война, это не только Путин, это не только агрессия, не только ненависть, но еще и что-то что, -то, что -то другое. Рубикон. Ты, или ты остаешься со свободным миром, или ты остаешься с демократией, или ты делаешь все для того, чтобы обеспечить торжество свободы и демократии, или ты молчишь. И при молчаливом согласии совершаются очень тяжкие преступления. И ваш пример убедительно показывает, что молчать нельзя, что нужно жить в ладу со своей совестью. И максимум, что вы сейчас можете сделать для России, это обеспечить успех Украины. Единственное, что я вас прошу, не теряйте, невзирая на гражданство, связи с Россией, потому что ваша вот незаангажированная позиция и представление, и мнение, и информация, которая поступает да, с Украины, как альтернатива кремлевской пропаганде, она очень и играет очень важную роль для сотен тысяч, если не миллионов России. Спасибо, Альбусы. Спасибо. Спасибо, Спасибо. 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 Ну, дальше дальше вам. Спасибо.